планка, смотрите, планка на моей водительской двери, смотрите. Она стучит вот так вот, потому что, видите, она отходит от двери. А слева, а справа такого нету. То есть ничего не происходит. Вот я ее нажимаю, она двигается, видите, планка вместе с черной частью. С чем я согласен, что плохо приклеенные вставки. Эта вставка нормально приклеена, она не ходит. Что уже касается задней правой двери, то же самое. Вставка нормально, не ходит. Вот может быть вот тут чуть-чуть. Вот. Передняя правая дверь. Все хорошо. То есть вставка вообще лучше всех приклеена. А вот водительская левая дверь немного ходит. Вот здесь чуть-чуть ходит вставка, то есть плохо приклеена. В принципе, она не так особо заметна и никаким образом мне не досаждает. Так что, в принципе,